Всем привет! Вы смотрите канал Хлам Знаний, а значит, пришло время узнать что-то новое и интересное. Сегодня мы рассмотрим интересную тему. Куда подевалось немецкое трофейное оружие после Великой Отечественной войны? Ведь не секрет, что его нам досталось огромное количество. Сбор и использование трофейной техники в Красной армии начались с первых же недель Великой Отечественной войны. Уже в июле-августе 1941 года в ходе оборонительных боев были захвачены первые образцы немецкой бронетехники, танков, самоходных орудий, а также разнообразного автотранспорта и другого оборудования. К концу 1941 года для организации эвакуации, ремонта и последующего применения трофейной техники был создан специальный отдел при Главном автобронетанковом управлении РККА. Он действовал на основании приказа об ускорении работ по эвакуации с поля боя трофейной и отечественной автобронетанковой матчасти. В его задачи входил сбор, ремонт и распределение всех видов трофейных машин и вооружения. Наиболее активный период сбора трофеев пришелся на 1942-1943 годы, когда Красная армия перешла в контрнаступление. В ходе Сталинградской битвы, Курской дуги и последующих наступательных операций были захвачены десятки тысяч единиц различной техники противника. Только на Курской дуге советские войска захватили около 1500 танков, 2,7 тысяч орудий и более 3000 автомашин. Для систематизации сбора и использования трофеев в 1943 году при ГКО был создан специальный трофейный комитет во главе с маршалом Советского Союза Ворошиловым. Он координировал всю работу по сбору, ремонту, переоборудованию и распределению захваченной вражеской техники. Одной из важных задач трофейного комитета стало формирование воинских частей подразделений, укомплектованных трофейными танками и самоходными орудиями. Они комплектовались экипажами, уже имеющими опыт эксплуатации данных машин. Например, Западный фронт в 1942 году располагал 2 батальонами трофейных танков, обозначавшихся в документах фронта как отдельные танковые батальоны литера «Б». Кроме того, трофейная техника применялась для доукомплектования и усиления существующих советских танковых соединений. Широко использовались захваченные «Тигры» и «Пантеры». У последних советским танкистам нравилась 75-миллиметровая пушка, которая пробивала немецкую технику на расстояниях, недоступном на то время ни нашим танковым пушкам, ни противотанковой артиллерии. С января 1944 года распоряжением Главного бронетанкового управления Красной армии исправные «Пантеры» были сведены в специальное подразделение истребителей танков и применялись на танкоопасных направлениях. Было даже издано краткое руководство по использованию трофейного танка Т-5 «Пантера». Впрочем, трофейные танки и самоходки имели и свои недостатки. Так, по отзывам советских генералов, «Пантера» была слишком сложна в обслуживании, а снарядов нужного калибра на нее вечно не хватало. Поэтому предпочтение отдавали более простым в эксплуатации Т-3 и Т-4. Весьма распространенной практикой было и переоборудование трофейных машин для использования в Красной армии. Так, Су-76И, индекс И обозначал иностранная база, создавали на основе Т-3. Успели выпустить 201 машину, а в 1943 году производство прекратили, и Су-76И довольно скоро исчезла из войск из-за проблем с запасными частями. С октября 1944 года трофейные танки охраняли штабы, крупные населенные пункты и железнодорожные станции, освобождая ценную советскую бронетехнику для фронта. Впрочем, трофейные танки и САУ провоевали у нас до мая 1945 года, а некоторые и в разгроме японцев поучаствовали. В отличие от трофейного стрелкового оружия, которое массово исчезло из частей в 1942 году, наша промышленность справлялась со снабжением войск, и трофейное оружие за ненадобностью изымали организованно. Зато немецким стрелковым вооружением активно снабжали партизан. У них и с запчастями, и с патронами было полегче. Парни простые, у противника брали. По данным Академии военных наук Российской Федерации, за годы Великой Отечественной войны трофейный комитет вывез с фронта
24 612 единиц бронетехники. Было захвачено свыше 68 тысяч орудий, 30 тысяч минометов, 257 тысяч пулеметов, 3 миллиона винтовок, более 114 миллионов снарядов, 16 миллионов мин, более 2 миллиардов различных патронов и около 50 тысяч автомобилей. Понятно, что не вся она была отремонтирована и снова пущена в бой. Часть пошла на металлолом. Количество металлолома составило 10 миллионов тонн, включая 165 605 тонн цветного металла. Трофейные танки ИСАУ использовались в учебных целях вплоть до 1946 года. Потом, из-за нехватки запчастей, их стали выводить из эксплуатации, частично превратив в неподвижные мишени, но в основном пустив переплавку. В селе немецкие танки использовались как трактора, поле вспахать, прицеп отбуксировать, застрявшую технику из грязи вытащить. Трофейные автомобили эксплуатировали до тех пор, пока они буквально не рассыпались. Время было такое, не до жиру. Вплоть до середины 50-х годов в советской экономике была целая отрасль, занимавшаяся переработкой ненужной техники и вооружений. Возле пунктов переплавки были организованы площадки по складированию и обработке, где трудились в основном женщины и подростки. Существовали четкие инструкции, как обходиться со стрелковым оружием, как разряжать патроны и снаряды. Часть исправного стрелкового оружия направляли на склады, как, например, трофейные японские, польские и британские винтовки и пулеметы времен Гражданской войны, которыми вооружали народное ополчение. Единственным исключением стала немецкая реактивная авиация, которая была тщательно изучена и испытана советскими специалистами. На базе немецкого истребителя Мессершмитт-262 впоследствии был разработан первый советский реактивный самолет Су-9. По мере завершения военных действий и перехода к мирной жизни, большая часть захваченной трофейной техники стала постепенно выводиться из эксплуатации. Танки, самоходные орудия и другая громоздкая техника отправлялись на специальные базы хранения или передавались в распоряжение организаций, занимавшихся переработкой металлолома. Исправные немецкие винтовки, автоматы и пулеметы доставлялись на склады, а противотанковые гранатометы, в которых остро нуждался фронт, направлялись в распоряжение действующих частей. К сбору трофеев активно привлекали и гражданское население. За сданный исправный стальной шлем немецкого солдата можно было получить от 3 до 6 рублей, а советский на четверть дороже. В зависимости от ценности и уникальности конкретного трофея, размеры вознаграждений могли быть и значительно больше. Для простого человека это была возможность не только внести свой вклад в общее дело победы, но и подзаработать. Немецкие каски пригодились в народном хозяйстве и как исходная база для кастрюль и мисок, и как ночные горшки в нескольких вариантах исполнения. Я сам наблюдал в 70-х годах в Белоруссии, как народ использовал немецкие каски под поилки и кормушки для домашней живности, а также черпалки для уборных. Часть трофейной немецкой техники и оружия было передано в качестве военной помощи союзным Советскому Союзу странам Азии, Африки и Южной Америки для укрепления их обороноспособности. По одному экземпляру немецкой бронетехники отправили в подмосковную Кубинку, военный музей. Наша страна сумела максимально эффективно использовать технику и вооружение, захваченное у противника в ходе Великой Отечественной войны. С вас лайк и подписка, а я пошел искать новый материал. Будьте здоровы!